Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я с вами поделюсь, как я добилась такого пышного цветения гиацинта. Все дело в том, что я подкармливаю его необычным удобрением, которое делаю сама дома. Однажды я увидела статью в журнале о винном спирте, как подкормка для комнатных растений, и решила попробовать этот способ подкормки. Вот эта статья. Для того, чтобы придать горшочным растениям особенно пышный внешний вид, следует при каждом поливе применять винный спирт. Эту статью я вам полностью читать не буду, чтобы не терять времени, а расскажу, как я делала все по этой статье. Друзья, я вместо винного спирта использовала домашнее вино из винограда. Вот мой первый гиацинт, который уже он подкормленный, и вот такая красота. А это второй, посаженный позже. И сейчас я тоже подкормлю, для того, чтобы цветение было пышным. Для этого я беру водичку. Наливаю стакан. Ну, я буду рассчитывать на этот гиацинт. Где-то возьмем. Вот. Третью часть стакана воды. Вода должна быть мягкая. Или дождевая, или из-под чайника. И добавляю домашнего вина, довожу до полстакана. Этого достаточно вполне для нашего гиацинта, так как я уже испробовала это удобрение на этом гиацинте. И вот этим раствором, немножко так размешиваем, поливать надо гиацинты через поддон. Один раз достаточно. Когда начинается у гиацинта выгонка цвета, вот она идет. Значит, я сейчас налью. Так. И поставлю. Оставляю гиацинт, пока он не впитает этот состав. Он впитает его буквально минут за 10-15, так как в горшочке есть дырочки вот здесь. Это и будет и поливом, и подкормкой. И вот этой подкормки будет достаточно для одного такого цветения. Цветение будет пышное, такое же точно. Кроме подкормки гиацинта, я использую домашнее вино для подкормки тропических растений, в частности для своих пальм. Подкармливаю точно так же, наливая вот такую подкормку из вина поддон и поливая этим свои пальмы. Можно использовать для других тропических растений. Эта подкормка пойдет только им на пользу. Кстати, эта пальма весной зацветет. И вот это удобрение из вина способствует хорошему цветению пальмы.